Tirupati Vasudevaya. Today is the auspicious day. We have appearance day of Madhavendra Puri, our link with the Madhva Sampradaya. Сегодня очень благоприятный день явления Мадхавендра Пури. Мадхавендра Пури — это тот, кто нас, через кого мы связаны с The appearance day of Sri Nivas Acharya, the second generation of our Vaishnava line after Jiva Goswami's, they were student of Jiva Goswami. Также день явления Шри Нивас Ачарьи, это второе поколение Вайшнава после шести Госвами, они были учениками Шри Джива Госвами. They were the first Sankirtan leaders, they took the books from Vrindavan of the Goswamis towards Bengal. Он был во главе первой группы санкиртаны, которые взяли книги, написанные Госвами, в Бенгалию. It is summer in India, so today also is the beautiful boat festival of Radha and Krishna, traditionally in India. Boat festival today, June. Также сегодня
Традиционно по всей Индии празднуется Навкариха, то есть это фестиваль лодок для Рады и Кришны. So after the appearance of Sri Narasimhadev, Lord Sri Narasimhadev, these are the great devotees, they also appeared to propagate the message of Krishna consciousness. Так это великие преданные, которые явились на следующий день после явления Нарасимхадева, чтобы проповедовать сознание Кришны. They were all the professors of Bhagavad Dharma. Все они были профессорами Бхагават Дхармы. And they are the Acharya of our Sampradaya. И Ачарьями нашей Сампрадаи. We are begging at the lotus feet to bless us to understand the teaching of Srimad Bhagavatam. И мы молимся их лотосным стопам о благословении постичь значение Шримад Бхагаватам. So Шримад Бхагаватам is not different from Krishna. Так Шримад Бхагаватам, он не отличен от самого Шри Кришны. And Sri Chaitanya Mahaprabhu has given Bhagavatam, understanding Bhagavatam, relishing Bhagavatam, and one of the most important of the five methods of realizing Krishna. И Шри Чайтанья Махапрабху перечислял пять наиболее могущественных процессов преданного служения. Чтение Бхагаватам – это один из них. So we are reading third canto of Srimad Bhagavatam. Мы читаем сегодня с третьей песни Шримад Бхагаватам. The third canto of Srimad Bhagavatam, within 33 chapters, there is a description of creation. Так это третья песня Шримад Бхагаватам описывает процесс творения в 33 главах. The creation is technically called Sarga. Технически это называется Сарга. Sarga means the creation by Lord Vishnu himself. Сарга означает это творение, которое сотворяет Господь Вишну. And the secondary creation by Brahma is called Visarga. Вторичное творение, которое творит Брахма, называется Висарга. So in this Sarga, in third canto, there are two types of creation. И в процессе Сарги, то есть творения Сарга, есть два вида творения. The demonic creation and divine creation. Божественное и демоническое. Divau imau sarge lokve dev asur evacha. This is Bhagavad Gita. There are two types of creation, divine and demonic. Та штука из Бхагавад Гиты подтверждает, что есть два вида творения, одно божественное, другое демоническое. In this canto we will see the demonic creation represented by Hiranyakashipu. И в этой песне Шримад Бхагаватам мы найдем пример демонического творения, это Хираньякашипу. And divine creation by the appearance of Swayambhu, Manu and Shatrupa. И божественное творение в форме явления Свайамбху, Ману и Шатарупы. And their progeny. И потомков. Капиладева. Капиладева. So there are two incarnations in third canto. In first part there is incarnation of Varahadeva. Так, третья песня Шримад Бхагаватам описывает два воплощения Бога. Первое это Варахадев. Who delivered the Hiranyakash and regained the planet Earth back into the orbit for creation. Варахадев уничтожил Хираньякшу и восстановил Землю на ее орбите. And second part of the third canto is incarnation of Kapiladev. А вторая часть третьей песни описывает инкарнацию Капиладева. And instructing Mother Devahuti about the highest philosophy, Sankhya darshan along with the devotional service. И Капиладев преподал философию Сангхи и процесс преданного служения своей матери Девахути. So this mother Devahuti is so fortunate that she heard directly the science of self-realization and bhakti from Kapiladev. Так она была наиболее удачлива выслушать эту философию Сангхи и преданного служения such, самого Капиладева. Such a Bhagavata ladies are glorified in Srimad Bhagavatam to understand the Bhagavad Dharma. И для того, чтобы понять Бхагавад-дхарму, Господь избирает такую возвышенную леди Бхагавати, прославляя ее также. So, first fourth chapter of third canto is a dialogue between the Uddhava and Vidura. Первые четыре главы этой песни – это диалог между Уддхавой и Видурой.
the two great devotees of Lord Krishna sitting together at the bank of Yamuna in Vrindavan and talking Krishna Katha. Два великих преданных Господа, встретившись на берегу Ямуны, обсуждают Кришна Катху. And they are good example of Bodhayanta Parasparam. If great devotee only speak Krishna Katha, there's no other business. Это хороший пример Бодхаянта Параспарам, когда преданные встречаются, у них нет никаких тем для обсуждения, кроме Кришна Катхи. And Uddhav told to Vidura that Krishna departed from this planet. And before departure, he gave me Bhagavat Upadesh. И Удава сообщил Видуре о том, что Господь Кришна уже покинул эту планету, и прежде чем покинуть ее, он дал наставление Бхагавата Дхарме Удаве. And then Vidura said, please explain to me what Krishna has given you directly. Тогда Видура сказал, о, пожалуйста, поведай мне то, что непосредственно ты услышал от Кришны. And Uddhava said, at that time when Krishna was speaking to me, Bhagavad Dharma, there was Maitreya Rishi and Krishna in front of me instructed Maitreya to impart this knowledge to you, Vidura. На что Uddhava ответил, в тот момент, когда я слушал эти наставления, также присутствовал Maitreya Rishi, и Krishna сказал ему, чтобы он поведал эти наставления тебе позже. So Vidura, hearing this, was having tears in the eyes. Krishna remembered me before departure. И это привело Видуру в состояние, очень эмоциональное состояние. Он сказал, что Кришна вспомнил меня в момент того, когда он уходил из этого мира. Now Vidura has started from Vrindavan to Haridwar. И теперь Видура отправился в Харидвар. Now Vidura is sitting at the feet of Maitreya Rishi at the bank of Ganga in Haridwar. Теперь Vidura сидит у стоп Maitreya Rishi на берегу Ганги в Харидваре. Now the third and fourth canto is a talk between Vidura and Maitreya. Целая третья и четвертая песня это диалог между Vidura и Maitreya. And it's called Vidura Maitreya Samvad. Называется Vidura Maitreya Samvad. Like Krishna Arjuna Samvad is Bhagavad Gita. Как Кришна Арджуна Самвад, это Бхагавад-гита. So, when there is a discussion about the absolute truth between the spiritual master and disciple, it is called Самвад. Когда мы не обсуждалась абсолютная истина между учеником и учителем, это называется Самвад. In the first, fifth chapter, almost 15 verses are the questions by Vidura. В пятой главе этой песни почти 50 текстов это вопросы Видуры. First question of Vidura is that in this world everybody want to be happy, trying to be happy, but everybody is getting only troubles and unhappiness. What is the reason? Первый вопрос, который Видура задает, это вопрос о том, что в этом материальном мире все пытаются стать счастливыми и делают все необходимое для этого, но результат только страдания. В чем проблема? And then Vidura is saying, I have directly heard from Vyasadev, because Vidura is son of Vyasadev. И затем Vidura говорит, я слышал лично от Vyasadeva. Vidura, не забывайте, он сын Vyasadeva. Maitreya Rishi will immediately say, your questions are glorious, and how cannot you ask these questions, because you are son of Vyasadev. И позже Майтрея будет прославлять вопросы Видуры, и он может также возразить, почему ты не спросил этого своего отца, эти вопросы. Then Vidura is asking, I have heard from Vyasadev, he has put in Mahabharata actually Bhagavad Gita, but people are not interested in Bhagavad Gita, they are only interested in politics. Я знаю, что Vyasadev, Vidura сказал, я знаю, что Vyasadev поместил Бхагавад Гиту в Махабхарату. Но люди совершенно не интересуются Бхагавад-гитой. Then Vidura is saying, but nothing, nobody will be satisfied without Krishna Katha. Ну и затем Vidura добавил, но никто без Кришна Катхи никогда не получит никакого удовлетворения. Therefore, please explain me the incarnation of Supreme Lord Sri Krishna and his different activities from creation onward. Поэтому, пожалуйста, расскажи мне о различных инкарнациях Шри Кришны. So the sixth chapter is creation. Шестая глава описывает творение. So in this sixth chapter now, Maitreya Rishi is explaining creation. Creation is
subject matter in all Puranas. Итак, Майтрея Риши здесь описывает процесс творения. Процесс творения – это предмет обсуждения для всех Пуран. One method of understanding God is creation. Это один из процессов постижения Бога через процесс творения. So we all are created. If we know that who is our creator, then we can know him and worship him. Поскольку мы все сотворены, если мы узнаем о том, кто нас сотворил и как, тогда мы будем знать и поклоняться ему. So the creation of the universal form is the name of the sixth chapter which we are discussing. Так эта шестая глава называется «Сотворение вселенской формы». Like we have this body. У нас есть тело. This body is made for soul. Это тело создано для души. First comes a soul. Первое, что есть, это душа. Then body is made for the soul. Затем тело, которое создается для души. Like the dresses are made for us. Как вот одежда, она сшита для нас. Like in our body, soul is important. If there is a soul, then our body will function. И таким же образом в теле важна душа. Если есть душа, тогда тело действует. Similarly, whole material universal is a gross matter, and soul of the whole universal form is Paramatma. Подобным же образом все это творение, которое мы видим, это грубая форма. Или тело, вселенское тело, оно душой является, сверхдуша. So that universal form of Supreme Lord is temporary. И вот эта вселенская форма Верховного Господа временна. Only for material creation. И ее цель только материальное творение. And only neophyte devotees appreciate that. И только неофиты, преданные неофиты поклоняются этой форме. But it is none different from the Supreme Lord because Supreme Lord enters into it. Но тем не менее она не отлична от Верховного Господа, поскольку он сам входит в это творение. So we are hearing in all these verses till 34 how this universal form manifested, and from each part of the universal form, like from his head, Brahmans, from his arms, Kshatri, from his belly, Vaishya, from his thighs, Shudras, they all, the four Varnas came out of his universal form's body. Так мы слышали о том, как из различных частей тела появились разные части творения. Из различных частей тела Господа появились разные части творения, как Брахманы появились из головы, Кшатри, из рук, Вайши, из живота и так далее. And each part of the universal form, his eyes open, then our eyes can see by the mercy of universal form, and a demigod which is created from the universal form as a sun, and then we can see the form. И там более детально описывалось, как созданы наши чувства, когда открылись глаза этой вселенской формы, у нас появилась способность видеть. Также одновременно с этим появилось божество зрения, то есть солнце. Now, today's verse, Maitreya Rishi is directly addressing to the Vidura. И в сегодняшнем тексте Maitreya Rishi обращается напрямую к Ведуре. Because there's a name of the Vidura in this word. The second word is the name of Vidura. Kshatara. Can you see this? Kshataha. Mm-hmm. This is the name of Vidura. Потому что прямо в шлоке упоминается его имя, одно из его имен, Кшатара, что означает «О Видура». So, now let us read this word. Этат Кшатара Бхагавато. Дева Карматма Рупинаха. Yoga Maya Bala
उद्यम एतादृशतर भगवतो दैव कर्मात्मरूपिणः कः हृदयाद् उपाकरतो योग माया बल उद्यम. एतादृशतर्भागवतो दैव कर्मात्मरूपिणः कश्रद्ध्यात् उपाकर्तु योगमाया बलोदयाम्. Гигантскую форму трансцендентной деятельности времени и природы. Ка. Кто еще? Шададхьят. Может оценить. Упакартум. Полностью измерить. Йога майя. Внутренней энергии. Бала удаям. Созданную с помощью. О, Видура, кому под силу оценить или измерить трансцендентное время, деятельность и могущество вселенской формы, созданной внутренней энергией Верховной Личности Бога? So, Vidura is Dharmaraj. Так, Видура — это Дхармарадж. Because of the curse of the Mandukya Muni, he has appeared for 100 years as a son of Shudrani by Vyasadeva. И по проклятию мудреца Мандука Риши он явился как сын Вьясадевы от Шудрани. So he is Dharmaraj and he was on the sides of Kauravas. Так он был Дхармараджем и он принадлежал к клану Кауравов.
as a minister of Dhritarashtra. Будучи міністром Дритарашти. And there was also another incarnation of Dharmaraj as Yudhishthira Maharaj on the side of Pandava. На стороні Пандава був також одна з інкарнацій Дармараджа, це Юдхіштхір Махараджа. That is what Krishna says, I am equal to all. То, о чому говорить Кришна, я рівно відношусь до всіх. He has given both the dharma. Он давав наставлення дхармі обоим сторонам. And the Pandavas, they followed the order of Yudhishthira Maharaj, therefore Krishna was on their side. І поскольку Пандави слідували тому, що говорив Юдхіштхіра Махарадж, Кришна був на їх стороні. And Duryodhana and his party, they disrespected Vidura and made him get out of the home. Но Дурьодхана и его сторонники, они почтительно обратились с Видурой. Anybody who takes the side of Dharma, Krishna is there to protect. Итак, кто бы не принял сторону Дхармы, Кришна всегда на его стороне. Anybody who disrespects Dharma is doomed to die. Но тот, кто непочтительно относится к Дхарме, он обречен. Dharma is only adhika or special for the human beings. Dharma – это единственная особенность человеческого общества. Dharma – to sakshat bhagavat karanim pranitam, and dharma is only given by Supreme Lord. И принципы дхармы дает сам Господь. So this Vidura, a Dharmaraj sitting at the lotus feet of great Rishi Maitreya, who has heard Bhagavatam directly from Krishna. Так Дхармарадж Видура сидит у стоп Майтрея Риши, который непосредственно услышал Бхагаватам от самого Шри Кришны. And this Майтрея Риши is great friend of Вьясадева. И Майтрея Риши также большой друг Вьясадева. And he is speaking about the universal form. И теперь он рассказывает о вселенской форме. And creation. И о процессе творения. Now Srila Prabhupada's commentary is. Так, комментарий Шрила Прабхупады. The people of this material world, big philosophers, how can they estimate how big and great is universal form? О том, как великие мыслители могут понять и постичь вселенскую форму Верховного Господа. And Prabhupada used to call them one word, froggish philosophers. И одним словом, Шрила Прабхупада определяет их философию, таких философов, философии лягушки. And the bottom of the purport, Prabhupada will explain what is froggish philosopher. Шрила Прабхупада в конце этого комментария объяснит, что такое философия лягушки. So, read the first part of the commentary. Комментарий. Последователи лягушачьей философии могут сколько угодно рассуждать о вселенской форме Верховной Личности Бога, Виратрупи, которую создает его внутренняя энергия, йога-майя. Но на самом деле ни одно живое существо не способно определить размеры этого гигантского феномена. Бхагавад-гити, великий преданный Господа Арджуна. Now, there's one word here is how these materialistic people understand the gigantic universal form, which is the creation of yoga maya, internal potency. Итак, здесь подвергается сомнению способность философов понять творение вселенской формы Господа, которая является творением внутренней энергии Господа. Everybody, the greatest scholar, scientist, philosopher, they are in this material world and are controlled by external energy. Каждое живое существо, включая всех ученых, которые пытаются познать этот мир, находятся под контролем внешней энергии Господа. And one who is under the most influence of modes of three material nature, how can he understand transcendental subject matter? Как же тот, кто находится под влиянием трех гун материальной природы, может понять что-то, что за пределами этих гун? Therefore, in Bhagavad Gita, twice Sri Krishna asked Arjuna to transcend three modes of material nature, if really you want to know me. Поэтому в Бхагавад Гите Кришна два раза обращаясь к Арджуне, советует ему преодолеть, выйти за пределы трех гун материальной природы. Who is under the care of internal potency?
И кто же находится под влиянием внутренней потенции? Махатманас тумам парат девим пракрити мачата. Only my great devotees, they are under the protection of my divine energy. Кришна говорит, Махатманас тумам партха, только мои преданные, великие души находятся под покровительством божественной энергии. And what is the qualification of these Mahatmas? И какова квалификация Махатмы? Сататам киртанаянто мам, ятатанща дрдвартаха, намасянтача мам, бхактя, нитта юкта, упасате. They are always chanting my glories. Они всегда прославляют мои деяния. Are they always following these strict rules? Строго следуют обетам. Always offering obeisance to me. Всегда предлагают мне поклоны. Therefore they are united with me and they know me. Поэтому они всегда находятся в связи со мной, и они знают меня. The rest of the people, they are under the direct clutches of the Maya. А все остальные находятся в когтях Майя. And Maya means what that is not. И Майя означает то, чего нет. It has two functions. Майя имеет две функции. Maya covers the reality. Она покрывает реальность. And it shows something which is not real. И показывает нам нечто, что на самом деле нереально. So how can this philosopher will understand the universal form which is the creation of the internal energy of the Supreme Lord? Поэтому также философы могут понять что-то сотворенное внутренней энергией Господа. Now Srila Prabhupada is giving reference from Bhagavad Gita where Arjuna is speaking about universal form. И теперь Шрила Прабхупада цитирует из Бхагавад Гиты, где Арджуна говорит о вселенской форме. Анекабахо дравактрам нетрам пащами твам сарватто ананта рупам нанантам намадьям напунаствадим пащами вишвешвар вишварупа. Вселенская форма Вишварупы, о повелитель вселенной, повсюду я вижу твои торсы, руки, глаза и рты, которым нет числа. И это зрелище, открывшееся моему взору, не имеет ни начала, ни конца, ни середины. So now, Prabhupada is speaking, Vishwarup was shown to Arjuna on his request to read this line. Господь рассказал Бхагавад-гиту прежде всего для Арджуны, и именно по его просьбе он явил свою Вишварупу. Господь наделил Арджуну особым зрением, которое позволило ему увидеть Вишварупу. Однако, созерцая его бесчисленные руки и рты, Арджуна не мог охватить взором всего тела Господа. So he was given, Arjuna was given divya drishti, he was given divine vision. Так Арджуне было дано божественное видение Дивья Дришти. Because the universal form is creation of divine energy, so you need divine eyes to see that. Раз вселенская форма является творением божественной природы, тогда вам нужно божественное видение, чтобы видеть это. But still Arjuna was not able to see the whole universal form. Тем не менее Арджуна не мог видеть всю вселенскую форму. Если даже Арджуне не удалось определить границы могущества Господа, то что тогда говорить о других? Во всех наших оценках не больше смысла, чем в попытках пресловутой лягушки-философа измерить океан. Одна же лягушка-философ задумала определить размер океана, Тихого океана, сравнивая его со своим колодцем объемом в 1 кубический метр. Решив достичь размеров Тихого океана, она стала дуться, чтобы, что было сил, пока наконец не лопнула и не испустила дух. Эта притча вполне приложима к философам-эмпирикам, которые, находясь под влиянием внешней иллюзорной энергии Господа, пытаются определить границы Всевышнего. Самое лучшее, что мы можем сделать, это стать рассудительными и смиренными преданными Господа, слушать, что говорит о Господе истинный духовный учитель, и таким образом, занимаясь трансцендентным любовным служением Ему, последовав совету данному в предыдущем стихе. So, this is a story of well frog. A frog in a well, he was told about there is a Pacific Ocean. He said, how big is that? And he was saying, this much, this much, this much. How can frog calculate the length and breadth of Pacific Ocean? Так, это история про лягушку в колодце, которая пыталась измерить Тихий океан кубометрами.
So ultimately, in understanding the length and breadth of ocean, he is simply lost, because he cannot understand what the ocean is. Так пытаюсь представить длину и ширину океана, она просто лопнула, потому что это не под силу измерить длину и ширину океана. In other words, trying to know the even material universe and then the creator of the material universe, anything by speculation of the philosophers will always fail, and they will die, and they will never give us the proper information. Другими словами, любые попытки эмпирическим методом измерить даже эту вселенную не приведут лишь к тому, что ученые никогда не смогут ничего дать нам какой-либо информации об этой вселенной. Единственный результат будет то, что они все. Then from where we should get information? Конец. Откуда же мы можем получить информацию о вселенной? Then Prabhupada writes, we should be cool-headed. Прабхупада говорит, мы должны должны остыть. You remember, once one very nasty reporter came to Prabhupada. Однажды очень такой a very envious type of reporter lady came to Prabhupada. Завистливый репортер обратился к Шриле Прабхупаде. And first thing she said, why do you have 7 heads? Первое, что он набросился, почему вы бреете голову? And she was having these skirts. И это была леди репортер, она в мини-юбке. Prabhupada said, why you have open legs? Шрила Прабхупада сказал, почему у вас ноги открыты? He just asked the question, why you have open legs? Он так напрямую и ответ. She was really stung back. What is he saying? Ее это отбросило. Then Prabhupada said, it is better to have a cool head and warm legs. Шрила Прабхупада сказал, так вот, лучше, чтобы была холодная, лучше быть с холодной головой, чем с холодными ногами. Then this reporter was very nasty. Said, if everybody becomes devotee, then тогда этот, how the world will work? Этот репортер не успокаивался. Если все станут преданными, то кто будет работать? But the fools like you will remain. Don't worry. Не переживайте, глупцы, как вы всегда будете. And she was stuck. И на этом закончился репортаж. So, Prabhupada, one has to be cool-headed and submissive. The two words, cool-headed and submissive, and approach a bona fide spiritual master. You see the cool-headed over here? Is there? No? The boy here. The best path is to become a cool-headed, submissive devotee of the Lord. Not a cool-headed. Рассудительным и несмиренным. Поэтому directly. Cool-headed. Так лучше всего рекомендуется стать рассудительными, или, как говорится, с холодной головой, и смиренными, преданными Господа. As long as we are under the influence of three modes of material nature, we will always have heart head. Всегда, до тех пор, пока мы находимся под влиянием трех гун материальной природы, мы будем всегда у нас быть горячим. Cool-headedness can only безрассудными. When we become devotee and transcend the three modes of material nature. Но рассудительным можно считать только преданного, который вышел за пределы этих трех. When you are in the temple, you are cool-headed. Вы можете быть рассудительными тогда, когда вы в храме. As soon as you go out of this gate and look for your shoes and coat, you become hot-headed. Но как только вы выходите за пределы храма, обуваете вашу обувь и ваше пальто, вы сразу становитесь безрассудными. Right?
As soon as you get out, you where is car, where key, where is key, where is car, where is coat, where is shoes, everything just immediately it gets heated. Сразу начинает греться голова, где моя машина, где ключи, где пальто, где то все, пятое, десятое. And then shout, why this machine is here? How can I go out? This is stopping my way. Этот идиот здесь запарковался, как я сейчас выйду? So cool-headedness is only when we are at the lotus feet of the Supreme Lord in association of devotee and discussing Krishna Katha. Но лишь тогда, когда мы перед божествами или слушаем Кришну Катху, тогда мы умиротворены. It is what which causes the hot-headedness. What is the reason for us to be hot-headed? Так, что является причиной нашего беспокойства? False ego. Ложное эго. I am this. Я вот это. My shoes. Это мое. My car. Моя машина, моя обувь. My this. This. I and my is called poison. Я и мое – это то, что является ядом. I and my is Maya. Я и мое – это Maya. Iti Maya. Iti Maya. This is Maya. Это Maya. Therefore, all the reason for hot-headedness is I and my and ego and Maya. Так, я, мне и мое – это Maya, то, что является причиной того, что мы постоянно беспокоимся. Idam na mama. It is not mine, it belongs to the Supreme Lord. There is the true position of a living being. I am the servant of Supreme Lord. Everything belongs to him. I am at his lotus feet. Then you are cool-headed. Но настоящая позиция живого существа – это я являюсь слугой Господа, а все принадлежит ему. И это не мое и не я. Yes. Only the spiritual master can subdue the false ego of a living entity. И только духовному учителю под силу подчинить ложное эго живого существа. And this is what in Bhagavad Gita we say, Arjuna was saying, I have heard this philosophy to killing the relative will go to the hell. And Krishna was simply smiling. Поэтому в Бхагавад-гите, когда Арджуна говорил философию, которую он слышал раньше, я слышал, что убийство родственников отправит нас на вечный ад. Кришна просто улыбался. And when Krishna, when Arjuna said, I am your disciple, I am surrendered to you. And then Krishna started chastising Arjuna. Но когда Арджуна сказал, теперь я твой ученик, я вручаю себя тебе. Тогда Кришна начал отчитывать. You are considering yourself a big scholar and you don't know what is the difference between body and soul. Ну, ты великим ученым считаешь себя, но ты знаешь вообще разницу между телом и душой? All your talks were about the body. You don't know anything about soul and you think you are pundit. Ты ничего не знаешь о душе, все твои разговоры только о теле, и ты называешь себя пандитом. And how big is the soul? Как велика размер? 1/10,000 part of the tip of hair. 1/10,000 кончика волоса. What is your ego? For what you are having ego? Ego of such a small thing? А для чего ваше эго? Это эго это маленькое, нечто маленькое. So, ego is kind of is cause of hard-headedness. Так ложное эго является причиной того, что у нас горячая голова. This ego is cause of keeping us in this material world. И причина нашего пребывания в материальном мире. This is false ego. Ego pertaining to the body as I and mine. Только ложное эго, которое заставляет нас думать, что я вот это тело и все это мое. The spiritual master gave us true ego. Но духовный учитель дает нам истинное эго. That you are a spirit soul. Ты духовная душа. You belongs to God. Ты принадлежишь Кришне. He is your loving father. И он твой любящий отец. He is your loving master. И твой любящий учитель. Everything he has provided for you.
И он дал все тебе необходимое для Please жизни. Please enjoy your share in His cooperation. Поэтому наслаждайся сотрудничать с Ним. Realize Him in this lifetime. И познай Его за всю свою жизнь. Get out of this world of duality. Оставь этот мир двойственности. And go back to home and back to Godhead. И отправляйся назад домой, назад к Богу. Where eternally enjoy the reciprocation with Supreme Lord. И там наслаждайся вечно в своих взаимоотношениях с Верховным Господом. Without any hard-headedness, because there is no false ego there. Без какого-либо безумия, потому что там нет ложного эго. There is no Maya there. Там нет Майи. It is all internal potency of Krishna, Haladini Shakti, which gives pleasure and protection. Потому что этот мир, тот мир, он создан из Haladini Shakti, внутренней потенции наслаждения Шри Кришны. So as long as we are in this world, we should experience this cool-headedness by coming in the temple. Так в этой жизни нам следует максимально получить опыт рассудительности и спокойствия, приходя в храм. Biggest person, even prime minister comes in a temple, then he has to bow down. Даже самый большой человек, даже премьер-министр, входя в храм, должен поклониться. The rich person come in a temple, he has to bow down. Богатый человек приходит, он должен склониться. He is coming in the temple because the Lord lives in the temple. Он приходит в храм, потому что Господь живет в храме. And Supreme Lord is the King of all kings. И Верховный Господь царь всех царей. So when we come here, when we pay obeisances, it makes us humble. Когда мы приходим сюда и склоняемся, это делает нас смиренными. The word temple, T, stands for tranquility. Слово temple, храм. Слово Т для сбалансированности. When you come here, you become peaceful. Когда вы приходите в храм, вы успокаиваетесь. All anxieties are gone. Все беспокойства исчезают. E stands for education. E это education, образование. E for education. Education of the spiritual identity of our nature. Образование означает понять нашу изначально нашу сущность. Prabhupada was once asked by the people, why you are building big temple? There is no educational institute here in the town. Why can't you build some school? Однажды Шрила Прабхупаде бросили вызов. Зачем вы строите храмы здесь? Почему вам не построить школу, чтобы давать образование? Прабхупада спросил, где храм? This is our educational institute. Это наше образовательное учреждение. We are imparting the education of the soul. Мы даем образование душе. We are all the devotees, professors there. Каждый из преданных, живущих здесь, это профессора. And people are coming there to learn. И люди приходят и учатся у них. And Prabhupada said specifically, devotees, the deities are not simply to show to the people and ask them some donation. Шрила Прабхупада сказал, что божества не для того, чтобы просто показывать их людям, чтобы они давали пожертвования. Any gentleman comes in the temple, explain to them they are their lordship, Shri Radha Govind Devji. Любой, кто приходит в ваш храм, объясняйте, что это их светлости Шри Радха Говиндаджи. Explain them, they are the creators. И объясняйте им, что они являются творцами. They are maintaining everybody. И они поддерживают каждого. You are fortunate that you have come back to the home. И вы настолько удачливы, что вы пришли назад домой. Please get their mercy. Получите же их милость. They are ready to go with you. Они готовы с вами отправиться. In their own words, in the form of Bhagavad Gita and Bhagavatam. В форме их наставления, в форме Бхагавад Гиты и Бхагаватам. Please take this. Поэтому, пожалуйста, возьмите. And perfect your life by this spiritual education. И совершенствуйте вашу жизнь таким духовным образованием.
And then make him sit on the side of the temple. Затем усадить их. Give him Krishna prasad. Дайте им Кришна прасадом. Give him full prasad to his satisfaction. Сколько им захочется. And then ask him, please come again. И затем попросите их прийти снова. You are always welcome. Вам здесь всегда рады. We are servant of God and we are at your service. Мы слуги Бога, мы ваши слуги. This is what Prabhupada's standard of the temple is. Это стандарт храма, который хотел видеть Шрила Прабхупада. So he is for education. Так, образование. M, T-E-M. M is medication. M – это medication. То есть, Again, Prabhupada was asked by the... Здоровье. Опять Шрила Прабхупада спросили. Prabhupada was asked, big temple, so much money you are spending, so many people are sick, they are suffering, why don't you build one some hospital? Опять кто-то набросился на Шрила Прабхупада и сказал, о, столько много вокруг больных людей, вы такие большие деньги потратили на храм, почему вы не построили какую-то больницу? Prabhupada, I'm not building temple, I'm building a big hospital. Прабхупада сказал опять, где вы видите храм? Я построил большой госпиталь. What is this hospital, Baba? This temple. Какой же это, Господи, это храм? No, no, our temples are big hospitals for materially sick people. Нет, это как раз-таки больница для материально больных людей. Our devotees are big doctors. They cure their material disease of intoxications. Наши преданные великие доктора, они лечат людей от болезней материальной интоксикации. So many people are intoxicated on drugs and something. When they come to the temple, they are purified from those hazardous drugs, which even medical profession is not going to cure them. Столько много людей, приходя в храмы, избавляются благодаря общению с преданными, избавляются от тех интоксикаций, от которых их не могут вылечить даже никакие врачи. But thousands of people, hippies in the Western world, were medicated by our spiritual institutes. Шрила Прабхупада приводил пример, что тысячи хиппи, бывших наркоманов и так далее, были излечены в наших больницах. So these temples, there is service. L for love, we teach people to love God and love everybody. Так, love, любовь. Мы учим здесь людей, как любить. And the last E is engagement. We give them engagement in the service of the Lord and service of the humanity. И это engagement, занятость. Мы занимаем их в любовном служении Кришне. So, what Prabhupada is saying, to know God, we have to be cool-headed, submissive devotee. Итак, Шрила Прабхупада подчеркивает здесь, для того, чтобы знать Бога, мы должны быть рассудительными и смиренными преданными. With our material senses, we cannot comprehend God. Мы не можем воспринять Верховную Личность своими материальными чувствами. It is only by descending mercy from God through the parampara, from the spiritual master, God will reveal within our heart. Только милостью, которая не сходит через Гуру Парампару и духовным учителем, можем познать Бога. So we should be simply eager to receive that mercy. Поэтому нам следует гореть желанием получить эту милость. We should beg for that mercy. Мы должны молить о ней. Every day we should have prayer. Каждый день следует обращаться с такой молитвой. My dear Lord, we are yours. We want to come back to your service. Please bless us that we can be of some use in your mission here. Мой дорогой Господь, мы принадлежим Тебе. Мы хотим вернуться к Тебе, поэтому как-то займи, чтобы от нас была какая-то польза. Hare Krishna. Спасибо. So universal form of the Lord. Вселенская форма Господа.
Yes, Prabhuji. Я, ну, сейчас шестую песню читаю, мне непонятно, почему вот там, ну, Джайва, он брахманом был, и обладал брахманическими качествами, тоже возвышенными такими. И также у него была жена из брахманической семьи. И почему обладает всеми, ну, женой качествами возвышенными? Ну, он привлекся просто вот к этой единице. What is your name, Prabhuji? Как тебя зовут? Меня зовут Карбатин. Вирабхадрадас. Вирабхадра was created by Lord Shiva to destroy the yogi area of the Daksha. Вирабхадра, это Вирабхадра был создан Господом Шивой, чтобы разрушить яги Дакши. Вира, Бхадра means auspicious. Бхадра means auspicious. Вира, a powerful auspicious. Могущественный Бхадра, это благоприятный. So what you have to do actually, why Ajamil was attracted to that prostitute? In the jungle, in saturated places where he went to get the wood for fire, he saw one prostitute embracing some lusty person and his consciousness was polluted. So this is the incident, is like that. То есть это история о том, как Аджамила, он был в лесу, место, где он собирал дрова, и он увидел женщину, которая обнимала шудру. Okay, right? In Bhagavad Gita, Prabhupada writes, the mind and senses will always agitate us. Bhagavad Gita Шрила Прабхупада предупреждает, что ум и чувства всегда будут нас теребить. When they can stop agitating us? И когда они перестанут нас теребить? Когда обретем еще вкус. We will get higher taste, okay? No. But Bhagavad Gita writes only when we die. No, Bhagavad Gita говорится только когда мы умрем. Yes. Mind and senses will always agitate us. It will only stop at death. Ум и чувства не остановятся нас беспокоить. Только в момент смерти они перестанут действовать. Therefore, поэтому, don't aggravate the agitation by allurement. Не усугубляйте ситуацию потворством. Don't aggravate it. Потакая потворством. Потакая чувством. Give him a safe and protected atmosphere. Создайте для них безопасную, защищенную атмосферу. So, this Ajamil was somehow exposed to aggravating situation. Итак, история с Аджамилой, он оказался в ситуации, когда его чувства оказались вне этой сферы защиты. Therefore, as Virbhadra, your name, there are so many posters, nuns, and all around the city. They are aggravating the senses of everybody on the street. Go and smash those like Virbhadra. Поэтому, как истинный Вирабхадра, ты можешь пойти и посносить все эти рекламы, которые наши чувства постоянно возбуждают. All around, now this one poor Ajamil was victim. Because he saw only one nonsense. Here every state, every
park, every train station, everywhere everybody is embracing one another like animals. Come, you do with brother something. Прошлом это был единичный случай, когда Джамила увидел такое, но в наше время это на каждом шагу, в каждом парке, на каждой остановке вы можете видеть обнимающихся подобно животным. Поэтому Вирабандра, сделай что-нибудь. This agitation is so all around. One professor, one vice chancellor, the professor of one university came to European country for some tour. He came back and I met him. So what did you see there? He said, I never went out. I said, why? He said, what can I show? Everywhere it was jungle and animals like it is not wise men can walk on the street. Yeah, one person, his name was Radha Raman. He was the professor, he was the principal of one college. And he came to the West and he said, I never went out anywhere. Один профессор из Индии по имени Радха Раман отправился на Запад, и когда он вернулся, я спросил, что ты там видел. Он говорит, я никогда на улицу не выходил, это как джунгли, которые кишат дикими зверями. Yes. In Mauritius we go every year at the beach. Sometimes they say, in Mauritius, not going to the sea, what is the purpose of going to Mauritius? В Маврикии мы часто там по берегу моря ходим, преданные ходят. И там такая поговорка, какой смысл ехать в Маврикию, если вы не отправляетесь на пляж? I said, I don't want to go. Мне сказали, пойдем на пляж, я сказал. Why? Хочу туда идти. Because the people don't have any cloth on their body at the beach. Потому что там людей нет одежды, не одеты. And there are only long trees at the beach. И там такие высокие деревья на берегу. And I realized that all these people will die because they don't wear anything. So, and they like the ocean. Therefore, they become big trees at the beach. No cloth, no problem. Я понял, что вот эти высокие деревья, которых очень много на берегу этого океана, это вот эти люди. Они рождаются в следующей жизни такими деревьями. Они хотят быть на берегу океана и без одежды, нет проблем. Деревья. All trees, they become all trees. No need of clothing. Очень долголетние деревья. If without cloth person look beautiful, then the cats and dogs should be beautiful. They never wear any cloth. Если без одежды человек по-настоящему красивый, тогда самые красивые должны быть животные, у них нет никакой одежды. So this agitation of mind should always be the devotees should be protected. Так преданным следует внимательно защищать свои ум и чувства. Like child are protected, you cannot leave the child on the road when there's a traffic. Как смотрите, ребенка ведь не пускают бегать по дороге одного, потому что там много транспорта. Therefore, always live in association of devotees. Поэтому всегда оставайтесь в обществе преданных. If ever you leave the association, this Maya will really catch hold of you again. Как только вы выходите за пределы общения с преданными, покидаете общение преданных, майя сразу же хватает вас. Always give your heart to Radha Govindaji. Всегда отдавайте ваше сердце Радха Говиндаджи. Anywhere you go, if they ask you something, he said, my heart is in the temple, I'm going to bring it. Кто бы ни попросил ваше сердце, ему говорите, мое сердце Радха Говиндаджи отдано. You know the monkey and crocodile story? Знаете историю про крокодила и обезьяну? Нет. There was a crocodile. Жил да был крокодил. He had a friends with the monkey. У которого была обезьяна друг. And monkey was every day giving nice fruit to the crocodile. И обезьяна скидывала крокодилу частенько. And crocodile was taking good fruits to his wife also.
И крокодил частенько относил своей жене эти фрукты также. One day, wife of crocodile said, "Why can't you bring this monkey who is eating every day so many fruits? His heart will be juicy, and we want to eat that." Однажды жена крокодила сказала своему мужу крокодилу, "Почему тебе не принести сегодня эту обезьяну, которая ест столько много фруктов, ее сердце очень сочное?" So the crocodile went and said, "My dear monkey, many times you have fed me, now I want to feed you. Come, I will take you to my home and my wife will nicely cook for you." И крокодил сказал, "Дорогой друг, обезьяна, ты каждый день кормишь меня, почему бы мне сегодня тебя не покормить? Садись мне на спину, я тебя отвезу домой, моя жена для тебя приготовит роскошный пир." Now the monkey was on the back of the crocodile there in the middle of the sea. Да, когда обезьяна села на крокодила, они выплыли на середину моря. Then monkey asked, "How far is your home now?" И обезьяна сказала, "Как далеко еще плыть до твоего дома?" "What fruit your wife will feed me?" Какими фруктами там твоя жена будет кормить меня? Now crocodile said, "No, my wife really want your heart, and because she think it is juicy by eating so many fruits." Нет, сказал крокодил, в действительности моя жена хочет съесть твое сердце, потому что она думает, что оно такое вкусное из-за того, что ты ешь много фруктов. And monkey said, "Hey, friend!" Обезьяна сказала, "Друг!" "Take me back to the tree, because I left my heart at tree, I have to bring the heart!" Возьми-ка меня обратно поскорее к дереву, я там забыла, я повесила свое сердце на дереве. "But I don't have a heart, how your wife will enjoy the juice?" Я же не прихватила с собой сердце, ты же мне не сказал, как твоя наша жена будет тогда наслаждаться. As soon as they came to the shore, monkey jumped on the tree. He said, "Bring your heart." He said, "Honey ball." И как только они подплыли к этому дереву, обезьяна запрыгнула на дерево, крокодил сказал, "Ну бери свое сердце и поплыли." Обезьяна ему сказала, "Hari Bol." So Prabhupada told this story that brahmacharis are some devotees when going out, there are many crocodiles. Прабхупада рассказывал эту историю для брахмачари, когда они выходят на улицу, там they want their heart. Они хотят ваше сердце. So they will say, "Yes, yes, my heart is Radha Govindeva, I'm going to bring. And you come back to temple and the devotees will protect you. Otherwise, they will eat your heart." И брахмачарям следует сказать, "Да-да, подожди, я сбегаю за своим сердцем, я его оставил в Радха Девинда Деву, и когда забегаешь в храм, то обратно уже не надо бежать." There are many crocodiles outside. Там столько крокодилов, кишит. Yeah, everybody says, "I need your heart, I need your heart." И все хотят сердце брахмачари. And also in other Purana, there is a story, this Ajamil was in Himalaya, a young mendicant, he was unconscious because of the -40 degree cold. Другая история про Джамилу, когда он был в Гималаях. He was a mendicant there, doing tapasya in past life, so he became unconscious because it was too cold, -40 degree. Другая история про Джамилу, он был йогом, медитировал в Гималаях и он потерял однажды сознание, потому что там было очень низкая температура. And then some rishis, grihastha, with their daughter were walking by. И мимо проходил другой риши, грихастха с дочерью. So they saw this young man unconscious, they thought it's because of cold, he needs some warming. И они подумали, этот молодой человек, он нужно согреть, потому что из-за температуры он потерял сознание. So they requested their daughter to embrace him and give him warmth that he come back to consciousness out of mercy. И со страданием он попросил свою дочь обнять этого бессознательного Анджамилу, чтобы его вернуть к сознанию. And because of the warmth, he opened the eyes and he saw the girl embracing him. И так он очнулся и увидел лицо этой девушки, которая его обнимала. You prostitute, you have spoiled my whole tapasya. Он закричал, "О, ты проститутка, ты испортила всю мою тапасию." And then Rishi said, "She was saving your life. If she has to go as a prostitute, then you have to marry her."
И тогда Риша сказал, она спасла твою жизнь. И если она должна стать проституткой, то ты должен будешь жениться на ней. So that prostitute came back, and the Ajamil came back, and they married, and they have a son in Narayan, and they were delivered by that next life. В следующей жизни они стали одна проституткой, другая Джамила, и появился сын Нараяна, и так они оба были освобождены. So Bhagavatam, no nonsense person in Bhagavatam. Так в Бхагаватам нет недостойных каких-то примеров. Only they are showing these are the nonsense which we should avoid. Бхагаватам только объясняет, что мы должны избегать такой деятельности. They are showing us if you look like this, you get your mind agitated, you will degrade. Бхагаватам объясняет, в результате чего наш ум деградирует. Дхаято вишьян панчо сангастешо бхаяте. This is the whole degradation formula. So this is everything in Bhagavatam is all our devotees, perfect devotees. И все, что есть в Бхагаватам, это даже пример негативной роли играют преданные. They are just to give us, they are doing part in a lila to teach us something, not to do and what to do. Они просто нам преподают урок, что делать и чего не надо делать. Hare Krishna. Спасибо, Грантра, Шримад, Бхагаватам, Кидя, Шира, Прабхупада, Ки! Джай! Дханьявад! Хари Кришна!